А ми продовжимо спілкування на цю тему і запрошуємо до нашої студії Олену Джорджіо. Пані Олено, будь ласка, під наші оплески. ми з нею про перспективи життя та навчання за кордоном з нашим О, запрошеним сьогоднішнім експертом. Добре Олена добре. експерт з імміграційних питань. Вона ви керівник фірми компанії, да, яка займається вірно. допомогою людям. Будь ласка, наскільки легко виїхати на навчання або проживання за кордоном? Ну це імміграційний процес. В принципе и мы не можем отнести его к легким mm -hmm. процессом mm -hmm. к... К этому процессу нужно подходить действительно серьезно, действительно изучив определенные страны законодательства в отношении студенческих виз, угу. либо дальнейших переходов со студенческих виз, потому что студенческие визы не являются иммиграционными визами, они являются переходными визами. Угу. У -у -у. Есть какие-то, визы? Легкий, как для студентов. Студенческая виза, действительно, она э, больше и легче, э, вот, в плане получения, чем, допустим, виза предпринимателя, uh -huh. а виза независимого иностранца, а виза инвестора. Действительно, это проще, uh -huh. но те, которые молодые люди уже выучили в своей стране, Получили здесь мастера, магистра, uh -huh. степень магистра. Они не желают, допустим, продолжать обучение в Европе или в Америке, либо в других странах мира. Они хотят открыть свой бизнес. Uh -huh. Они хотят быть независимыми от своей семьи, uh -huh. от родителей. Для них существуют совершенно другие категории. Весь миграционный процесс строится на трех китах. Uh -huh. Это э, предпринимательство, это инвестиции. И это трудовая миграция. То mm -hmm. есть ты маешь деньги, можешь выезжать, ты маешь идеи, можешь выезжать. Вот. Дело в том, что иммиграционные возможности открываются не только для тех, у кого есть миллионы более или там <регетр> 50 тысяч более. А в Украине достаточно много талантливых, профессиональных людей. А в мире, в Европе в частности, если мы говорим о близлежащих странах и о развитых странах, угу. это не новые страны Европы, это старые страны Европы, это Великобритания, это Германия, это Австрия, это Франция. В законодательстве существует действительно очень много возможностей для высокого уровня профессионалов. Mm -hmm. Но для этого нужно знать, естественно, язык этой страны. Mm -hmm. а то есть частности... легче много будет, когда ты выезжаешь, снова подготовленный, знаешь все речи. А все інше вы помогаете, как-то адаптироваться? Естественно, наша фирма уникальна. Чем? Во-первых, мы имеем 21-летний опыт работы в Украине. И все виды услуг, которые мы сейчас предоставляем, мы предоставляли еще в 1993 году. И визовый сервис, и сервис по образованию за рубежом, то есть образовательный консалтинг, да? и корпоративный консалтинг, это и налоговое планирование, это и регистрация компаний, это и бизнес-иммиграция. Mm -hmm. То есть все виды услуг мы а, предоставляли еще в самые а, начальные mm -hmm. годы а, молодой Украины. Як часто до вас звертаються студенти, аби не їхати наприклад, за кордон навчатись, або просто проти стажування або практику, або наприклад, які цілі у людей ось потрапити там хтось хоче вийти заміж, хтось одружитись, -то тобто може бути будь-які цілі. дуже багато. Возможностей дуже багато у молодих людей у студентів Либо продовжити обучення, либо виїхати на стажировку на практику, либо спробувати свої сили в какої-то кампанії через допустимо такі програми, як блюкарт. Европейская программа голубой карты, mm -hmm. либо программы грин-карт, тоже европейские, кстати говоря, мало кто знает об этой категории, либо программы грин-карт mm -hmm. американские, но мы не говорим о лотереи. Мы... Да, а мы говорим сейчас о тех программах, Green Card, то есть статус постоянного резидента, либо временного резидента, которые молодые и немолодые граждане страны могут получить через определенные профессиональные категории. Какие мои документов, а вот Людина выехала за кордон. Какие Вы знаете, дело в том, что каждая страна имеет базовый... Список, набор документов. Ну, в любом случае Но... на сайте это можно все прочитать. Какие документы на назна... а, Понимаете как, вот сайтом пользоваться, это, это пользоваться очень ограничено. Понимаете, на сайте написано, наверное, 10%, даже на сайте посольства, угу. так, написано 10% из того, что кандидат на ту или иную миграционную категорию должен приложить своей визовой подачи к своему миграционному пакету угу. документов. Чем мы а, отличаемся вот, а, от других украинских консалтинговых фирм? В наш состав входят адвокаты, европейские адвокаты. И а, у нас есть в группу компаний входит а, адвокатский офис а, в Лондоне. А, адвокаты консультируют в Украине на постоянной основе. Это иммиграционные, аккредитованные адвокаты. То есть, естественно, уровень нашего профессионального совета inte. гораздо выше. No, То есть мы советуем, вот если, допустим, речь идет о иммиграции, да, прийти к нам на консультацию. Разумеется. Историю своего вашего прозвища. Олена Джорджио, ему в нашей студии. Это семейная, да. Это семейная уже фамилия по браку. А, мой супруг адвокат британский. А, это его компания, он один из директоров, который, в общем, в принципе объединил а, адвокатов, консалт, консультантов, а, финансовых экспертов по всему миру. Ваша история, яка? Э -э история большая, ваших да, большая. А, ну история Филотгруппа вы можете посмотреть у нас на веб-сайте. Вас румыньянство да. украинское? Да. Вы меня да. это не, меняете, не Нет, нет, а, потому что, во-первых, мы хотим помочь, профессионально помочь а, большому количеству людей здесь, потому что мы видим, как наши граждане страдают от непрофессиональных, скажем так, угу. советов. Угу. Либо а, от пользования форумов, от своих, как говорится, ошибок, да, пользоваться форумами, вот, советами друзей, это, конечно, хорошо. Но у каждого ситуация очень индивидуально. Олена, спасибо вам. Обовязково заходьте, спілкуйтеся. Олена Джорджио, дивіться в интернете, там все можно найти.